Ну, с 2003 года я, я военный пенсионер. И я занимался чем? Занимался мелкими подработками какими-то. О том, что у меня может преследовать вот такая болезнь, я не знал никогда и не думал. 45 лет я ушел на пенсию и себе жил своей жизнью. Занимался охотой, рыбалкой, все, все вроде шло нормально. А потом вот, один прекрасный момент. Получилось так, что я почувствовал, что ночью не могу спать, задыхаюсь. И вот мы Обратились в нашу больницу Южноукраинской. Я не привык походить по врачам. Для меня больница это, это что-то такое, это, это крайность. Но все-таки у меня дошло до того, что я попал в реанимацию, отек легкого. Вот, ну вытащили меня с того, потому что я уже чувствовал, что уже все. Я начал задыхаться, я, я почувствовал, что такое, когда человек умирает при сознании. Это очень страшно, между прочим. И вот такой вот диагноз отек легкого. Ну, правда, вытащили меня, все нормально. Но потом